Маленькие капельки добра в душах бриллиантами искрятся, согревая светом волшебства, долгожданным чудом или счастьем. Маленький подарок просто так, от души, без повода и даты, очень добрый и приятный знак, его каждый получал когда-то. Маленькие капельки добра мир изменят, словом или делом, даже если все против тебя. Помни, что фортуна любит смелых. Можно даже мир перевернуть, победить в бою, в словесном споре, только в попыхах не позабудь. Добро бросить в жизненном море. Не забудь кого-то обогреть, накормить или утешить в горе. Помоги, не дай душой истлеть, и добро останется с тобою. Маленькие капельки добра превратятся в счастье водопады. Только не жалейте никогда доброты. Дарите чаще радость.